Если ваше дыхание по ночам громче, чем соседский перфоратор, это не повод для гордости, это повод обратиться к врачу. Вас будят по ночам, просят перевернуться на бок, а храп все равно сохраняется. Храп – это не только частая причина разлада в семье, но и признак достаточно опасного состояния – обструктивного апноэ сна. При тяжелых формах апноэ суммарно человек может не дышать за ночь десятки минут. Это приводит к венозному застою в шейных венах и, соответственно, повышенному тромбообразованию, что является риском развития инсульта. Заподозрить у себя или близкого состояние очень просто. Во-первых, услышать храп. Во-вторых, увидеть, как во сне останавливается дыхание. Утренняя разбитость, вы не высыпаетесь, утренние головные боли – все это может быть признаком обструктивного апноэ сна. Для диагностики лучший метод – это сомнография и по ее результатам осмотр у лор-врача. Но оставлять так на самотек лучше не стоит. Сохраните ролик. Вдруг в семье шумит не только перфоратор соседа.